Hi, everybody. Welcome. Thanks so much for coming. We're just going to give a few minutes here for people to get logged in and situated. If you'd like, you can use the chat function on the bottom of your screen to say hello to everybody and tell us where you're watching from today. Ooh. Folks coming from watching in Minnesota and in Canada and Wisconsin. Hi, everybody. Thanks so much for coming. This is a slightly different Zoom model than you may have used. This is a webinar, so you won't see your head pop up if you are in the audience. You'll just see the presenters here. We're expecting over 100 people, so it will be, it was a lot of people to have in one room. Sherry from California is here. Hello, everyone. I'm going to be translating this class. My name is Sasha, and I am a native Russian from St. Petersburg, but I'm up here in North House on the shores of Lake Superior. Today, and we'll be translating for Svetlana. If you have any questions for Svetlana to ask live, please ask them in the Q&A window. If you don't know where it is, it's down underneath the video. And just click on that and ask a question, and I will be asking them live and translating them back to you as we go so that we can have a back and forth discussion with Svetlana. So we'll give it just another minute or two here. One of my clocks says it's only a minute or two past 12 and let people get situated and then we'll get started. I think many people joining us from places further south of Grand Marais would probably be surprised that it is full on fall here. This is, we're in peak fall colors here on the North Shore. It's a cool gray day, but the maples and the poplars are just incredible. It's just stunning to drive up the shore right now. And we know that's coming to places further south, but here on the North Shore, it fall is in full swing. So, all right, I think we're getting there. So I just want to say hello to everybody. My name's Jessa Frost. I'm the program director here at North House Folk School. This is our third annual Basket Week. It is really different from the first two because normally folks are joining us here on campus to take classes and to attend presentations and learn from one another. In the global pandemic, that's really challenging. And so we wanted to find a way to connect and share people's mutual love of baskets and basketry using this the online format that has opened up some real possibilities. This is, I believe, our first ever international webinar, Lunch and Learn. So that is pretty awesome. I'm really delighted to have Svetlana Koronevo here with us. Svetlana is a highly accomplished birch bark weaver and someone that I've been following, and I know many people in our basketry community have been following on Instagram and admiring her work.
and have thought about how we could bring her here to the US. And it turns out the answer is we can do it on Zoom. And I'm especially appreciative of our friend Sasha, who has been a work study student here at North House and is a good friend to the school and is willing to do the translation so that we all can have a great understanding of what Svetlana is up to. So as Sasha said earlier, please use the Q&A function at the bottom of your screen. If you can't see it, you may have to hold your mouse over there. Type your questions in and you can ask them as we go. You don't need to save them to the end. So I think that's everything I have to say. I'm gonna turn things over here to our guests, Svetlana and Sasha. Thanks so much for being here. So I think we're all set and you guys can get started. Мы можем начинать. Можно начинать? Да. Могу всех приветствовать? Да, Саша? Да. Всем здравствуйте, добрый вечер, добрый день. Рада вас всех видеть в прямом эфире. Я очень рада присоединиться к вам. Думаю, что вам будет интересно. Я хочу сегодня рассказать, показать технологию косого плетения. И я для вас приготовила несколько заготовок, чтобы показать, как плести такую замечательную корзину для грибов и ягод. I'm very glad to see everyone. Welcome, everyone. Today, I'm going to show you how to weave a basket in a diagonal weaving technique. Если у вас будут вопросы, мы можем с вами пообщаться. Я могу отвечать на интересующие вас вопросы. И таким образом у нас будет некое живое общение. Мне будет так проще вести с вами прямой эфир. И я смогу вам показать много всего интересного. If you have any questions, please ask them and I will answer them live, and it will be really nice to have a live class and the back and forth. And it would be more interesting for me and more dynamic. Сейчас я вам расскажу про косое плетение в технике, которой сплетена эта корзина. Еще есть техника прямого плетения. То есть эти две техники широко распространены у нас в России. So I will show you how to do the diagonal weaving. There's also the horizontal square weaving. And Svetlana is showing that right now, the horizontal. And those two techniques are very widespread in Russia. Svetlana, there's a question. There's a few questions. One of them is, how did you originally, sorry, I'm speaking English. Светлан, я сейчас вам только что по-английски начала говорить. два вопроса. Первый вопрос, как вы начали, начали плести корзинки? Как вы в это вообще, как вы этим заинтересовались? Заинтересовались. И есть еще второй вопрос. Когда, как вы собираете бересту? То есть два раза этих вопроса. Да, отвечу. Заинтересовалась берестой, будучи еще
ну, можно сказать, ребенком, учась в школе. У меня семья очень творческая, особенно моя мама. И мы с ней много занимались в свободное время рукоделием. И в один день она мне протянула кусок бересты и говорит: «Света, дочь, попробуй что-нибудь смастерить из кусочка бересты». Вот это, наверное, было мне лет 12. Сейчас 12. Mm-hmm. So Svetlana is telling us, answering the first question, when she was just a little girl, she has always been interested in crafts, and her family is a very creative, artistic family, and so she was always surrounded by craft. And when she would do crafts with her mom, and Светлана, вы сказали, когда вам было 12 лет, вы начали плести? Да, начала плести. Особенно я увлекалась в каникулы, в школьные каникулы, когда было свободное время. Uh-huh. And when she was 12, she really, well, first it started when her mom gave her a piece of birch bark and said, here, make something with this. And so since she was 12, she got into weaving with birch bark, and she would do it on summer vacation from school. So that's when she would really get it, practice it a lot. Ну, и училась я, у меня в образовании, первое образование у меня традиционная вышивка, а второе образование ювелир. А занимаюсь я уже большую часть своей жизни берестой. So her, Светлана is saying that her initial craft skills and what she learned was embroidery and then jewelry. And now she does birch bark weaving. И вопросы есть про, как вы собираете бересту. Еще один вопрос. Как длина, как вы знаете, какой длины должны быть ленточки, да? Ленточки, да. Ага. Отвечая на вопрос следующий про заготовку бересты. Бересту мы заготавливаем вдвоем с мужем. Сами ходим в лес, но прежде чем пойти в лес, это происходит летом, весь июнь мы собираем и захватываем часть июля. Все зависит от погоды. И мы договариваемся, прежде чем пойти в лес, ага, за берестой, мы договариваемся с лесными хозяйствами. То есть нельзя просто так пойти, где захотел, там и взял бересту. Увидел березу и снял лист берестяной. Мы все-таки договариваемся, потому что нужно для этого разрешение. И после того, как нам дают разрешение, мы уже смело идем на заготовку. На выделенную, как это объяснить, у нас называется делянка или на выделенный участок леса березового. Понятно? Да. Примерно. Ага. Ну, прежде чем пойти, нужен нам разрешение. Mm-hmm. Тогда после этого идем. So I go harvesting with my husband, and we go harvesting all June and some in July. We need to get a permit from the owner of the land, or then we have a section of the land that's allotted for and allowed for harvest. And Так, следующий вопрос. Да. Следующий вопрос. Да, длина. Длина ленточек.
Длина может быть совершенно разной. Ну, даже не зависит от того, какое будет изделие, большое или маленькое. Я в работе, когда начинаю плести, конечно, здорово, как-то висит правильно. Лучше всего иметь длинные ленточки. Но если длинных ленточек нет, берестяных ленточек, то я наращиваю. Я сейчас могу этот процесс показать. Я подготовила, я могу показать. Но желательно, конечно, длинная ленточка. Но эта длинная ленточка — это самая ценная лента наверняка, потому что широкий пласт бересты встречается редко. Ну, я научилась наращивать. С помощью коротких лент можно сплести достаточно большое изделие. The length of the strips can be whatever you need for the project that you're doing. And it's best to have a longer strip, but you can also add weavers and Svetlana will show us how she adds weavers. It's best to have long strips, and they're most valued because it's really nice to be able to find a large piece of bark in the forest that's all seamless and able to give you longer weavers so that you don't need to add on. But so Svetlana will show us how she adds them on. Вы будете показывать, как вы добавляете, да? Да, вот смотрите. Здесь я подготовила уже, это начало изделия, начало плетения изделия. This is the beginning, this is the beginning of the project, the starting. Это будущая корзинка. This will be a basket. Да. Ну, допустим, какая-то часть ленточек коротенькая, да? И я сейчас, вот смотрите, чтобы показать, я обрежу. So to show you, say we have a really short strip here. Одна ленточка у нас короткая. И нам надо нарастить. And we need to add on to that. Я беру другую ленточку. So любой длины, она может быть такой. It can be any length. Да. Заостряю. And then делаю, I make a little wedge. И начинаю наращивание. Попробую показать. And then I add it on. Коротенькая у нас ленточка. Вот она здесь. There's a short strip right there. Я продеваю. Видно хорошо? Can everyone see that? You just weave it in right on top. Все ленточки затянула. All of the other weavers you tighten around. И продолжаю далее как-то наращивать дно будущей корзины. And then I continue to add on to what will be the bottom of our basket. И следующая ленточка, которая сейчас, которую я пропустила, она закрепит нарощенную ленточку. And the next strip that is added on top, it tightens and it locks in the short weaver that we just added in. Сейчас я еще я показала вам момент, как формируется дно того или иного изделия плетеного. Но также можно наращивать, вот у меня есть заготовочка, здесь тоже ленты уже закончились, вот они коротенькие. You can also add weavers in
at this stage, in the middle stage, or at any stage of the project. Сейчас я вам покажу, подготовлю ленточку для наращивания. То есть нет таких длинных лент, чтобы взять, сплести разом быстро, и все получилось. То есть это процесс достаточно такой трудоемкий, только потому, что приходится наращивать в процессе. То есть, чтобы сплести такую корзинку, Саша, вы успеваете, может быть, не маленько рассказать? Да, сейчас я сейчас догоню вас. Да. With adding on of the weavers, you always end up adding them on. And any project, a part of why it takes more work is because you have to add on weavers. So to make a basket, like Svetlana has right there, that's a process of several layers of adding on of weavers. То есть, чтобы сплести такую корзину, нужны вот такие ленты. Вот такие ленты. У меня их нет. Их в мире не существует. Но есть одна технология. Я ее еще плохо освоила. Снимается спиральной... Ленточка снимается со ствола березы спиралью. Тогда с помощью этой техники можно получить очень длинную ленту. Но на данный момент я пока не освоила эту технику спирального снятия ленты с березы. So to make a basket like this that we have here, you would need weavers that are really, really long. And those weavers are... Svetlana says, I don't have weavers like that. And there is a technology and a process to take the birch bark off the tree in a spiral. And that way you could have really, really long weavers. But Svetlana is saying that she hasn't yet... figured out this method of taking the bark off the tree. И поэтому мне было проще научиться наращивать в процессе плетения. Сейчас я вам покажу, как это. Я уже показала на здесь, когда я формировала дно. Сейчас вам покажу, как наращивается, когда уже мы поднимаемся кверху, поднимаем изделие кверху, поднимаем корзину, стенки корзины поднимаем. И у нас не хватает, допустим, ленточки, и начинаем наращивать. Вот здесь ленточка завершила свою работу. И сейчас мы наращиваем, то есть берется дополнительная лента. И... Точно так же, как и в прошлый раз я показала. Вот, продеваем ленточку. И начинаем. Вот она. Это ленточка. А вот законченная. То есть друг над другом. So, we're weaving on another layer of weavers in this stage of the project. And so you find a short piece that's sticking out that needs to be added on. And you take a new weaver and you add it on right on top of the short one. And you weave it through several of the pieces that go across. Right on top of the short weaver that we're adding on to.
Вот, мы проделали. И можем дальше спокойно продолжать плести, поднимать стенки. And so we keep raising up the walls of the basket. И по кругу поднимаю. And we are raising them up, going around in a circle, around the basket. Стенки будущей корзины, шаг за шагом. Step by step. Step by step, да. Yes. Mm-hmm. И сейчас покажу. Вот две ленточки заканчиваются. Вот завершается ленточка. This weaver is short and it's coming to an end, so we're going to add another one. Беру новую ленточку. Также заострила. Take a new one, make a wedge. И продолжаем наращивать. Keep adding on. Right along. Right on top. Этот конец уже не рабочий. Конец ленточки, которая завершила свою работу, она уже не рабочая. Мы ее оставляем. So the end of the old weaver that's just ended, it's not a working end anymore, and so we leave it. We leave the working end, the not working end of the short weaver. Сейчас еще раз покажу. And I'll show it again. Ленточка закончилась. So this weaver just finished. Сейчас. Один момент. Все, теперь у нас появилась возможность нарастить. So now we have the option to add on a new weaver onto the one that just terminated there. Снова берем ленточку. Здесь самое главное заготовить много, нарезать много-много ленточек, чтобы вы от этого процесса уже не отвлекались. То есть плетете, ленточка завершилась, закончилась. Завершил свою работу и не перестанете наращивайте в процессе. So just the same, the weaver, the short weaver gets a long weaver woven on top, and the non-working end, that end that the short end of the old weaver. You leave alone and you start weaving with the added on new weaver. Вот даже посмотрите, вот у нас две нарощенные ленточки, вот они. Здесь они уже пересекаются, то есть мы подняли спокойно, и они уже, эти две ленточки, работают, поднимаясь, переплетаясь и поднимаясь кверху. So you see, Светлана, покажите еще раз, а я объясню им по-английски. Хорошо. Uh-huh. So those two, so there are two little ends of the added on new weavers right there. So they cross right there. They come here, they are coming together, and you just continue weaving them in. Ничего не расплетается, потому что все ленточки закреплены друг с другом, ну, плотненько. Плетение достаточно плотное, и ничего не расплетается. So nothing is coming apart, because all of the weavers are very tightly sitting together, and so they're not going to come apart. Светлана, есть еще несколько вопросов? Хорошо. Okay, I will read a few more questions that came from the audience, and
А, я их сперва прочитаю по-английски, а потом да, хорошо. По-русски. Mm-hmm. So I'll read them first. Will you also talk about how you prepare and store your materials for later use? Do you process your birch bark right away? Как вы приготавливаете материал для использования позже? И приготовляете ли вы бересту сразу? Вы ее разрезаете сразу или нет? Так, хорошо, поняла. Или разделяете слои сразу? Да, сейчас расскажу. Ага. Мы заготавливаем бересту, в лесу сворачиваем в рулоны, такие, потому что так легче в рулонах выносить бересту из леса. То есть берестяные листы в рулоне легче выносить из леса, поэтому мы заготавливаем вот такие рулоны. Это маленькие рулоны, такие небольшие бывают. So in the forest, right away we roll the birch bark in these rolls, because it's easier to take it out of the forest in rolls. And this is a smaller roll, but sometimes they're bigger. Мы когда привозим бересту в рулонах, оставляем на хранение также, не разворачиваем. When we bring the birch bark home, we keep it in the rolls just like this, and we don't unroll them. Мы перед работой рулон развязываем. Можешь принести большой рулон, большой. Сейчас я вам покажу большой рулон, который мы приносим, привозим из леса, чтобы вы представляли. Hello. It's my husband, Алексей. So just before working, we take the rolls, and I will show you a bigger roll that we can bring from a forest. Перед работой мы разворачиваем, и он спокойно разворачивает, не хрустит. Такой берестяной половик. When we unroll it, it doesn't crunch. It rolls out easily. There's a bigger roll. Вот такие рулоны мы привозим из леса. That's the kind of rolls we bring from the forest. Потом мы заносим в мастерскую. Если летом заносим, то работаем уже сразу, разворачиваем рулоны, чистим. По мере необходимости мы это делаем. То есть мы не чистим ее сразу. То есть по мере необходимости. Начали работать, занесли рулон и начинаем уже чистить. Если это для плетения, если для туесов, то для туесов я бересту не чищу. Для чего, простите? Для контейнеров. А. Да. So the birch bark gets stored in rolls, and we don't do anything to it. Just before weaving, if we need to, we'll clean it, and then we'll start processing it. And sometimes for certain kinds of containers, we don't clean it. Еще есть вопросы? Another question. How do you start the diagonal pattern on the sides? Вопрос. Как вы начинаете диагональную косое плетение на стеночках? На стеночках. Поняла. Understand. Коврик, я его называю так, начало коврик. Вот он, so да. So start with the little rug, as I call it. С
сейчас он прямого плетения, понятно, так это как это объяснить. Для косого плетения и для прямого плетения коврик одинаковый. То есть вот это коврик, основа. Из этой основы можно сделать корзинку прямого плетения, а можно сделать корзинку косого плетения. Все зависит от того, как начать. То есть, если корзинка косого плетения, начинаем загибать уголки диагонально. Сейчас я вам покажу. Если прямое плетение, я тоже вам могу показать. Так будет наверняка проще. So, for the baskets of diagonal pattern or straight pattern, or the horizontal, yeah, straight pattern, the beginning stage is the same, and it looks like this. And this is your base. And the base looks the same for both styles. So to when you decide on the pattern, the difference is how you start to bend the weavers. And Svetlana is going to show us how to start the diagonal pattern. Сейчас я минутку наращу еще по одной ленточке с каждой стороны. I'm just going to add on a few more weavers before beginning. Чтобы сделать квадратное изделие или прямоугольное, такой момент один, помнила. So to make a straight pattern, то нужно четное количество ленточек с одной стороны и с другой. Допустим, у меня коврик 10 ленточек на 10 ленточек. So for a straight pattern, we need an even number of weavers on each side. For example, 10 on one side and 10 on the other side. Последняя ленточка, и я буду показывать, как начать диагональное плетение. Вы, простите, вы хотите прямое или диагональное сейчас? Диагонально. Сначала диагонально, а потом покажу прямое на этом же коврике. So we're going to start with showing the diagonal first. Еще, Саша, такой момент вспомнила. Многие мастера, ну, можете им тоже задать вопрос. Кто-то, возможно, плетет, кто-то пробовал, кому-то, может, неизвестно это. Прежде чем начать плести, изначально, приготовив ленты, смазывают растительным маслом или вообще каким-либо маслом, или... Ну вот, знаю, некоторые мастера варят мазь специально для смазывания, для того, чтобы ленточка лучше проходила в плетении. Я начинаю без каких-либо масел и не смазываю ленты перед работой. So, Svetlana is asking a question for the audience. If anyone weaves, do you use any kind of oils in your weaving? Svetlana uses, she doesn't use any when she starts, but when she starts with your base. Some craftsmen use olive oil or other kinds of oils. Some weavers they make their own, like a salve to put on the weaver so they're more slippery and they weave easier. So if anyone uses any kind of lubricants, it'd be nice to see what they are. Я начинаю смазывать ленточки, когда уже иду в обратную дорогу. То есть я поднимаю без масла, поднимаю стенки
без масла. А когда иду в обратный путь, вот здесь загибаю, допустим, да, на краю изделия, и когда иду, начинаю смазывать. Смазываю я с помощью губки и подсолнечного масла. So Svetlana starts to add on the oil only when she's going back around. And she uses a little sponge to put on the oil. Все, я готов показать начало диагонального плетения. So I'm going to begin showing the diagonal weave. Смотрите. Говорят, что... А говорят, что кто-то не использует масло. Ну, масло нужно использовать обязательно, думаю, когда в обратный путь. Почему? Потому что ленточка берестяная, она сама по себе сухая. Она в начале сухая лента, не смазанная, очень помогает, как это, очень помогает в начале процесса. Но когда мы идем в обратный путь, сухая лента плохо проходит через ленточки. И когда смазываю маслом, ну и эта леточка идет как по маслу. Очень хорошо скользит. So, I don't use the oil initially because it's easier to start without oil and they have more grip, I guess. And everyone should probably use some kind of a lubricant going back around because it's very hard to put the weavers through. Otherwise, without it. Emily says that she uses beeswax and olive oil to make a consistency of a salve and then applies it just before she turns the rim. So very similar to Svetlana. Svetlana, значит, здесь у нас мастерица одна смешивает воск пчелиный и оливковое масло. И получается такая мазь. И она намазывает ее перед тем, когда она уже подходит к краю кромки. Да, краю кромка. Корзинки, да. И поворачивает вниз. Да. Просто это правильно, потому что если начинать плести смазанными лентами, ну, то есть маслянистыми лентами или как обработанными маслом лентами, то коврик не будет плотным. Он расползается, то есть плетение уже плотным не будет, если маслом намазаны ленты перед работой. Вот я об этом хотела сказать. So the reason I don't put oil when I start with my base is because if you put oil on, then they will slip out and they won't create a very tight foundation for your basket. So it's best to use them dry when you're just starting and get that really nice tight base. Someone says that they use coconut oil. Annie says she uses coconut oil. When she makes birch bark stars. Одна говорит, что она использует кокосовое масло, когда она делает звездочки. Да, там тоже нужно масло, когда тоже в обратный путь, да. Yeah, for birch bark stars, Svetlana says, yeah, when you also turn a corner, so
Ну, the oil. Вообще можно простым растительным маслом. Как-то подсолнечное масло. Я вот использую подсолнечное масло. Обычное, стандартное. I use sunflower oil. But you can use any kind of oil. You can use vegetable oil. And note from the translator, sunflower oil is the most common and widespread oil in Russia. So, yeah. Все, я могу показать? Да, Саша? Да, да, да. Косое плетение. Смотрите. Этот коврик, если посмотреть, прямое плетение. So, this base right now is a straight weave. Но нам сейчас нужно квадрат, углы переместить визуально в голове своей. Значит, вот на середине, как это объяснить там? То есть, сейчас линеечку возьму. So we're going to be turning the square to make the diagonal. We have to turn the square. Формировать с каждой стороны. То есть это будет у нас угол здесь. So we're going to imagine in our heads where the base of our diagonal здесь. Basket will be. And so we measure out where the corners are. So Светлана just used the ruler to measure out the corners. 10 ленточек у меня с одного края, 10 ленточек с другого, с третьего 10, с четвертого 10. So 10 and 10 on each side. Мы каждую сторону делим пополам, то есть 5 на 5. So we divide each side in half, so 5 weavers and 5 weavers. Как и вот эти две ленточки. And the вот. Two middle weavers. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 and 5. Скрещиваем. И средний, and the two middle weavers, we cross. И продолжаем переплетать. Видно? We cross and bend them, and we continue to weave them together. Старайтесь не плести вот так вот далеко. Вот загнули ленточки, перекрестили ленточки в серединке стороны одной. Не старайтесь идти дальше. Маленькими шажочками формируем угол. So you cross the weavers, and this is the corner of your diagonal basket. И обязательно нужны какие-либо прищепки, потому что без прищепок плетение не будет плотным. And you take it step by step and slowly, and don't go too far right away, but start weaving and use little clips. If you don't use clips, the weave is not going to be tight, and you want it to be tight. So as you weave each step, each cross and intersection, you clip on, you secure it with a clip. Вот у нас появился один угол. So here we have the на одной стороне. Corner, the first corner of our diagonal basket. У нас осталось еще три стороны, где на каждой стороне мы должны сформировать углы тоже. So we have the three other sides, and each of these sides we need to make a corner on each of those sides. Вот. Следующая сторона точно так же. Находим середину стороны. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 and 5. Скрестили. And you cross them. Скрещиваем аккуратно, не торопясь. Cross them carefully, don't rush. Make it tight. Медленными шажочками. Не стараемся быстро ленточки поднять, переплести.
маленькими шажочками переплетаем соседними ленточками. And do it slowly and carefully. Don't try to rush it. And weave them and clip them. И каждый раз закрепляем шаг. And each time you secure the next step. Осталось две стороны. Вот они у нас. Два угла мы сформировали. Вот они, два угла. Осталось еще две стороны, где нужно сформировать углы. So we have created two corners, and now we have two more sides left where we need to make two more corners. Точно так же. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 and 5. Скрещиваем. And we cross in the middle again. Шаг за шагом, не торопясь. And do not hurry. Step by step. Не торопясь, у нас получился третий угол. And so we have the third corner. Остался последний, четвертый. We have one more corner to do. Формируется дно корзины. So we're shaping the bottom of our basket. Последняя сторона, четвертая. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Мы нашли серединку. So there's the middle. И перекрещиваем. We cross it again to make our corner. Мне казалось ранее, когда я заинтересовалась плетением, позже немного, я делала контейнеры сначала. So when I first started weaving, I started weaving, I was just making containers, plain containers. Мне казалось, я никогда в жизни не освою плетение. Мне почему-то я решила, что плести из бересты — это очень сложное занятие. I thought that I would never learn how to weave the baskets. I thought it was just such a complicated process. Но это оказалось не так. But it turns out that it's not that hard. Плести гораздо проще, чем делать берестяные контейнеры. It's a lot easier to weave than to make birch bark containers. Ну, это лично мое мнение по... That's just my opinion. Mm. А можете объяснить, разницу между контейнерами и... Это я спрашиваю, потому что мне кажется, что может быть непонятно для аудитории. Берестяной контейнер. Yeah, I just asked Светлана to tell us the difference between a container and a woven basket. Mm-hmm. Сейчас я пока отложу наш процесс. Потом поговорим. Про берестяные контейнеры. Он у нас, этот берестяной контейнер называется в России, самое распространенное название, туес. So the birch bark container in Russia is called туес, and it's the most common birch bark container style. Вот. Туес. Туес, да.
Этот туэс изготовлен из, как это сказать, вот это самый настоящий русский туэс. A very traditional Russian туэс container. Он изготовлен, здесь у меня травки для чая, лесные травки. I have some herbs for tea, some wild herbs for tea in there. Он изготовлен из цельного цилиндра, то есть внутри нет шва, замочка. Вот замочка внутри нет. So this one is made out of a seamless cylinder. There isn't a lock inside. There isn't a seam. В такой туэс можно наливать ну, различные жидкости. Что раньше хранили в таких туэсах? Молоко, квас. So you can put liquids in there, and back in the day, people used to store things like milk or kvass, which is a very traditional Russian fermented drink, kind of like a root beer or a kombucha, I guess. Сейчас покажу, что такое внутри без шва. Это если кто-то не знает, что такое берестяной цилиндр. Это вот он, берестяной цилиндр. It's the Birchbark cylinder. Это заготовка для будущего контейнера такого. So this is this cylinder is prepared for a future container, such as this one. Поменьше цилиндр. Есть еще меньше, маленькие. Small cylinders or larger ones. И с помощью таких цилиндров берестяных можно сделать непротекаемый туэс, куда можно налить любую жидкость. With these cylinders, you can make a leak-proof, waterproof container. Mm-hmm. Вот даже можно изготовить такие маленькие. Здесь тоже берестяной цилиндр. Здесь тоже ничего не протекает. Маленький. There's another tiny little container that is waterproof as well. Вот. А цилиндр внутри без шва, как мы уже говорили, я говорила. А верхняя рубашка называется, второй слой, верхняя рубашка. Она уже идет... The top layer is called a jacket, and it has a seam. И вот уже мы видим замок на внешней рубашке. And it has a lock on it, on the external. И благодаря двум слоям или слоям, он, то есть, достаточно крепкий, надежный, прослужит очень-очень много лет, надеюсь. It's very, very durable, and it will last for many years. Вот здесь такой, это тоже, то есть, из цилиндра берестяного, но здесь уже замочек. Замочка такого вот, который вот именно такой, да, на этом туэсе вот замочек, подобие вот этому. Здесь такого замочка нет, здесь уже крепление немножечко другое с помощью соснового корня. То есть вариантов очень много. So the container, the bigger container has a lock that is... alternate, and this one that we just saw has a different kind of a lock. It has like a seam on it. There are different kinds of locks and seams. А вот этот туесок, он не из цилиндра. Внутри есть замок. Здесь у меня сахар хранится. This one is not from a cylinder, and it has a lock on the inside. Здесь замок. Внутри замок и снаружи замок. And it has a lock on the outside as well. То есть такие туеса, контейнеры в быту приспосабливаются для сыпучих продуктов, нужны для сыпучих продуктов. So these kinds of containers are good for bulk items. So we have sugar in that one.
В такие туиса уже не нальешь воду или там молочко, не положишь сметанку. So these ones you won't put any liquids in these ones because they leak, so you won't be able to put milk or sour cream in those. Потому что внутри есть замок. Because inside there is a lock that leaks. Только сыпучие. Такие контейнеры, такие туиса. Those are only for bulk items. Есть еще вопросы про ту корзинку, которую вы сейчас плели. Так. So there are some more questions about the basket we were just weaving. Do you always cross the weavers in the same direction? That's one of them. Вы всегда перекрещиваете, когда вы плетете, вы всегда их перекрещиваете в одну и ту же сторону. Переплетаете, когда вы плетете. Они да, как в одну. Одни ленточки уходят влево, другие вправо, но они постоянно переплетаются друг с другом. Mm-hmm. Иначе не сплетешь корзину. So the question to the crossing of weavers in the same direction. So at first some weavers are going in one direction and the others go in the other direction, and then they come together and they cross and they weave together. So as you're following that pattern, you will see where they meet. And because they go one under, one over in the pattern, under and over, they will naturally crisscross. I hope, Peter, that answers your question. Спрашивают, как я делаю, вставляю или делаю донышки в берцинные контейнеры, да, Саша, ты правильно? Да. Последний вопрос. Да. How is the bottom of the tuyas container made? Mm-hmm. Да. Я предполагала, что будет такой вопрос, потому что вижу, как работают другие мастера и работают все по-разному. Я сейчас расскажу, как работаю я. То есть у меня нет никаких форм для того, чтобы сделать контейнер. У меня есть только крышка и донышко, и береста. И для такого вопроса я подготовила ответ, который могу показать примерно, чтобы было понятно, как у меня идет этот процесс. So, there are different methods on putting the bottoms into the containers, and different crafts people have different ways, and I'll show you the way that I do it. I just have two pieces of wood and the birch bark here. Вот я начинаю с заготовок, то есть я сама не делаю, я заказываю мастеру по дереву, крышку и донышко. I don't make these myself. I order these from a wood crafter. И он мне делает по моему запросу. Донышко, торец у донышка прямой. У крышки есть немножко скос. So the bottom side of the wood, the edge is straight, and for the lid, the edge is slanted a little bit. И это lid of the container. Mm-hmm. Это является моей формой для будущего туиса. То есть с помощью донышка я формирую непосредственно контейнер с помощью берестяных листочков. Я уже специально вырезала. So with the help of
the bottom of the wooden piece, I form the container, I form the birch bark around it. Саша, вы можете спросить, они же, я могу показать процесс. Нужен процесс? Would anyone like to see the process of making the containers? Because Светлана can show us how she makes the containers. Yes, увидела, yes. Yes. Так, one moment, сейчас я покажу. Lots of yes. Мне необходимо, да? Я уже говорила, самое главное, это у меня есть крышка и донышко. So most important, I have the bottom and the lid. Да, уже приготовленное, я специально приготовила. And a prepared piece of bark. Контейнера. Это вот внешняя сторона контейнера. И покажу, как я делаю с помощью донышка и бересты контейнер. Наверное, так будет проще. Смотрите. А никаких у меня нет. Как это их назвать? Болванок, баночек, скляночек, распорок для того, чтобы создать контейнер, да? Мне нужно только донышко. I don't need any kind of forms or cans or anything to make the shape. I just use the base to make the shape of the container. Это вынужденная мера, потому что я пришла к этому сама. Может быть, кто-то работает таким же способом. У меня нет возможности делать самой крышки и донышки. И мне неудобно. Как это? Мне, в общем, удобно вот так. Я пришла к такому выводу, что для меня это самый удобный вариант. И я поделюсь с вами моим таким, моей такой техникой, техникой изготовления. The best technique for me because I don't have the possibility to make the lids and bottoms myself. So I order them and this is my method. Mm-hmm. Вот смотрите. Накручиваю внешнюю стенку, получается, будущего контейнера. Накручиваю на донышко, плотненько. So I wrap the outer wall of the container very, very tightly around the bottom piece of the wood. Но чтобы желтая сторона была наружу. Пока. So that the yellow side is on the outside for now. Смотрите, у нас нахлёст образовался двух концов берестяного пласта. So here we have the overlap of the two ends. Вот, допустим, одна сторона, один конец завершается здесь, а другой внутри вот здесь. So one end finishes there on the outside and the other end on the inside. И я ставлю отметочку в середине между этими концами. And I put a marking in the middle between these two ends. Вот. Отметочку поставила тут вот с внешней стороны. И надо поставить параллельно отметочку. Покажу. Так. Ой. Ой, не совсем удобно. And so I make a marking parallel. И вот так. Both sides. И, да, работаю всегда шилом. Вот. Убираем. Вот наши отметки. Вот они. И вот они. So we make the two markings right there on both sides.
И здесь. Работаем на желтой стороне. Так, там... We work on the yellow side. Чтобы плотно прилегала стенка к донышку, мы должны вовнутрь от отметки отступить буквально миллиметр. То есть не по отметке вести линию, а к серединке, вот сюда, к серединке, отступить от отметки на 1 миллиметр. Можно полтора, но лучше на 1. So, to make, we draw a line between the two markings, but you step off just a millimeter, like a 16th of an inch, to the inside, and then you draw your line and work with an, Svetlana works as an awl. What she uses. Here's your line. Working on the yellow side. Да, на желтой стороне провели линию. Переходим, переворачиваем, переходим на другую сторону. So you go to the other end of the Birchbark piece. И проводим опять линию. Отступив к середине на 1 миллиметр. То есть у нас отметочка здесь, а мы немножко... Here's your marking. And then you step off just a millimeter towards the middle of the bark piece, and then you draw your line. Для... И делаем... Этой линии нужны для того, чтобы сделать, выкроить замочек. Вот такой замочек. You need these lines in order... to cut out your lock. Для замочка я использую стамески. This is the tool I use for making the lock. Разного размера. Поменьше, побольше. These wood cutting tools that... То есть все зависит от того, здесь different маленький. Sizes. To making the for making the lock on the locking Все зависит side. От какой замочек вы хотите сделать и зависит от размера. Ну, желательно, допустим, делать так: чем больше изделий, тем шире замочек. Ну хотя можно варьировать по-разному. Можно большое изделие и маленькие окошечки делать для замочка. Дело вкуса. The size of the lock depends on your preference. With a big container, you could use a larger sized tool for the lock and larger pieces of your lock weaving. But you don't have to. You could also use smaller ones, and then you just have a lot of little weavers. Вот. Первый шаг я сделала. Язычок, должен смотреть вовнутрь. So the little... Начинаем работать вот так вот. The little tongue has to look, has to face inward towards the middle of the birch bark piece. И через пробиваю, продавливаю через одну. То есть продавила, не продавила, просто сделала отметку. So I press through alternately. I cut through and then I measure out the distance. And then next one I cut through and then next one I measure out the distance. Вот так у нас получилось. Далее переворачиваю и уже прорезаю окончательно окошечки, такие глазки. Then I turn it around and I cut the little windows. Вот они.
Все, на этой стороне завершили. Переходим на эту сторону. So that side is finished, and now you go to this side. А, Светлана, у нас есть время до часа 40. То есть еще 25 да. минут. Да, хорошо, сейчас покажу. Как раз немного осталось, как они закрепляются. И вставлю донышко, да, и будет понятно. We have 25 more minutes. So Svetlana is going to show us how she cuts out the other side and how they come together and how we put in the bottom. Продолжаю дальше. Вот смотрите, здесь смотрим на эту сторону. Здесь мы начинали. Начинать надо здесь же, с этого же края. Здесь с этого края мы начали, и с этой стороны начинаем с этого же края. So we started on that side, on that end. So we start on the same side. И прорезаем окошечки в шахматном порядке. And we cut out the little windows in a checkered correspondence. So alternately, if there is one cut out on one end, on this end, it's not cut out. Etc. Вот, шахматный порядок. Есть, нету. Есть, нету. It's an alternate cutting out in an alternate pattern. Маленько укорачиваем. То есть тут вот достаточно 2.5-3 сантиметра от окошечка до края. До 3 сантиметров можно оставлять спокойно. So we cut off the end just a little bit, and you need about 2-3 centimeters. About an inch. Да. That'll be Далее enough. Будет процесс счищения бересты вот здесь, вот с белой стороны. То есть нам надо убрать лишние слои, чтобы они у нас, когда будут ложиться друг на друга, при закрывание замка, как это правильно объяснить, надо убрать лишнюю толщину у вот этих краев, у окошечек мы убираем излишки бересты, которые нам будут мешать при застегивании замка. So in the at the edges, at the ends of this piece, we're going to take off the inside layers of the bark, or the outside layer, the white layer, so that it's thinner. So take, you have to take that white layer off on the other side as well. Здесь мы тоже убрали. И здесь убрали. So далее мы формируем... Strip those two layers off. Both sides. Где два окошечка целых, мы эту сторону уже не трогаем. Мы переходим на другую сторону, где у нас не цельные и цельные. И нам надо сделать язычки вырезать, которые будут... проходить в окошечке на другой стороне. So the side that has two whole windows, we don't touch that side. We go to the side and we cut out the little tongues that will go through the little вот windows. Здесь, да, все. Мы видите, вот здесь. Это внутренняя часть контейнера, внутренняя стенка контейнера. So this И is мы... the... Inner да. side of the container. И мы должны застегнуть таким образом, чтобы белая сторона смотрела, на, ну, была на внешней, как сказать-то. Желтая сторона должна оказаться внутри, белая должна оказаться снаружи. So we lock them in so that the yellow side ends up being on the inside of the container, and the white side
the outer side of the bark ends up being on the outside of the container. Вот далее язычки маленько нужно согнуть, но я показываю вам быстро. Здесь нужно немного нагреть бересту, чтобы береста не трескалась, чтобы не было трещин. Для этого можно использовать фен для сушки волос или строительный фен, или пар, или горячий какой-либо воздух, огонь, над огнем можно. So the little tongues, we have to bend them so that they fit through the little windows. And to bend them so that they don't crack, it's best to use some heat on the ends, on the little tongues. I just use like a hair dryer. You can use an industrial dryer. You can use steam, you can use just fire as well. But that heat allows the birch bark to bend easier without cracking. Вот так у нас получился, так, таким образом получилась внутренняя сторона контейнера. Я вставляю, не совсем удобно. Временно вставляю донышко. So this is the inside of the first layer of the container. And for temporarily, I put in the bottom. Вставляю крышку. And I put in the lid as well. Так у меня вот образовалась цилиндрическая форма, когда я вставила крышку и донышко. So, и можно продолжать работать дальше. Now we have a cylindrical form and we can keep working. Я покажу, расскажу, но показывать уже не буду, раз времени мало. Вторую часть контейнера, основную вот, верхнюю рубашку и внешнюю сторону контейнера. So this is the top jacket of the container. Мы накручиваем. Этот процесс делаю я. Если он вам будет удобен, то я буду упала, буду рада. Если я кому-то помогу. Вот. Делаем такой же нахлёст. Это получается то же самое, что мы делали с внутренней стороной. Сейчас нам нужно сделать все то же самое. Только мы уже накручиваем не на донышко, а на внешнюю часть контейнера. Слишком длинно получилось. Я остаточки сделаю. Здесь точно так же мы делаем замочек, чертим. Таким же способом, либо мы прошиваем сосновым корнем, кому как удобно, есть вариантов очень много. И so, таким образом получится у нас берестяной контейнер. So, the second layer, the outside jacket, you put on in the same manner, and you mark it out in the same way as we did the bottom layer. And we make the locks in the same way. And also there's an option to sew it together, to stitch it with a pine root. Еще такой момент, быстренько покажу, потому что будет, наверное, сейчас непонятно, как получится так, что внутренняя часть, здесь же мы сделаем замок, у нас будет выглядеть потом это вот так. Мы должны будем убрать крышку донышка, когда будет готова внешняя сторона, когда мы сделаем замок. Мы должны ставить внутреннюю часть. Как это будет удобно? So when we take out the bottom and the lid, we have to put in the inside into the outside once we have finished the outside. So this is pretend that the outside part is finished.
And so this is how we would put the inside layer in. Вот таким образом. Там все должно получиться плотненько. And when the outside has been finished, and you're putting it inside, then it should fit all very nice and snug. И далее мы делаем, когда уже все готово, можно добавить поясочки внизу и вверху, или можно сразу пустить обшивочку. And then we, after we finish, we can add little belt rings around the top and the bottom, or we can add a stitch. Вот это примерно такой принцип, который я использую в работе, когда делаю берестяные контейнеры круглой формы или овальной формы. So that's about the method I use for making these containers, for round containers or oval containers as well. Mm-hmm. Есть еще вопрос про ленточки. Про ленточки. Mm-hmm. So there's a question about weavers. What is, do you have a favorite width of weaver strip to work with? У вас есть любимая ширина ленточки, с которой вы любите работать? Да, 2 сантиметра. Yes, 2 centimeters. Это, я вам могу сказать, что ширина 2 сантиметра – это самая удобная ширина ленточки берестяной. Почему? Потому что изделия получаются плотными, щели здесь лежат, как это сказать, нет никаких отверстий, прорех, щелей, когда узкая ленточка. When the strip is this narrow, it makes for a very tight and snug weave, so there aren't any little holes or anything. Допустим, на этом изделии ширина уже 2.5, но есть такой нюанс. So this, что касается... this mm-hmm. piece, the weaver is 2.5 centimeters long. Так, вот здесь 2.5 сантиметра. Это тоже неплохая, вообще нет плохой ширины, все, любая ширина хороша. Здесь самое главное... There isn't a bad width. All the widths are great. Чем шире ленточка, тем толще она должна быть. The more wide the weaver, the thicker it needs to be. Нужно чувствовать. Ну, то есть, бывает... На ощупь, я уже понимаю на ощупь, вот эта ленточка 2 сантиметра. И я понимаю на ощупь, можно ей плести или нужно еще почистить. Если она чуть потолще, я корректирую, убираю, как мне кажется, лишний слой, который мне будет в дальнейшем мешать. If I feel like the weaver is too thick, I just go by feel. See how it bends. And if it feels like it's too thick, I take off another layer. Если ленточка широкая и очень тонкая, то изделие получится хлипкое, напоминающее желе. Как вот объяснить, наверное, так. If the weaver is too thin, and if it's wider, if it's too thin, then your project is going to end up being too loose. It won't hold the shape. It's going to be smushed, like squishy, too squishy. Ну, это тоже вот 2.5 ленточка здесь, на этой кепке. This is a 2.5
2.5 centimeter length for this hat. Но вот самое главное это подбирать толщину, угадать с толщиной ленточки. Если вот один такой момент, что чем шире, тем толще. Чем уже ленточка берестяная, тем тоньше. The thinner the weaver, the narrower the weaver, the thinner it can be, the less layers. The wider the weaver, the thicker it should be. Ну и, конечно, для удобства в плетении нужен инструмент, кочедык, который вам будет помогать идти в обратный путь, когда вы будете идти в обратный путь. So, for weaving, you need a tool. And it's called, in Russian, it's called kochedyk. Kochedyk, да. С помощью кочедыка, можно плести любую ширину ленточки. То есть, вот такой помощник очень необходим, какая бы ширина ленточки ни была. And this tool will be helpful with any width of the weaver. Еще есть время наверное, на вопрос? Вопрос такой, вы когда-либо варите бересту при плетении? Да. Варите или натягиваете или ее? Для плетения нет. Сейчас. Вот для этой техники нужна вареная береста. So this is a technique that uses boiled bark. We are answering the question, if Svetlana ever boils the bark in water to stretch it. So there is an example, there's another example of a bark that's been boiled and stretched, woven. То есть горячая вода дает бересте, как это, новую трансформацию, она начинает тянуться очень хорошо, становится более эластичной, но не любая береста подходит для такой техники. So when the bark is put in hot water, it gains a new quality and it becomes stretchier and more elastic, so you can use it in this other technique. Да. But not every kind of a bark is suitable for this technique. Для такой техники нужна береста эластичная. Наверное, кто работает с берестой, знает, что есть береста жирная, эластичная, либо сухая, которая рвется как бумага. So those who work with birch bark will know that there are some barks that are more prone to being elastic. Some of them are more like oilier, and others are thinner that can rip like paper. Вот даже я вам покажу, как можно проверить бересту. Жирная, эластичная. This is how you can check if the bark is thinner or oilier or elastic. Видите, она не рвется. Поперек вот этих черточек мы проверяем. Ни в коем случае. Так она рвется, без проблем. Видите? Нам надо с другой стороны, поперек. Проверяем. So, to check that, we try to rip it across the lancets. And so this one doesn't rip. It's very tough. Of course, if you go along the lancet, it rips really easily. But вот такая береста как раз подходит для варки. So that's the kind of a bark that you can use that is very suitable for boiling. Сейчас попробую найти. Во, нашла. С такой берестой я работаю. Она тоже хорошо подходит.
Но варить ее, ну, нет смысла, потому что она все равно будет рваться. Смотрите, как легко она рвется. So this is a type of a bark that rips easily across. And I still use it. It's very useful, but it's not suitable for boiling or for that technique. Такую бересту можно варить бесконечно, она эластичной не станет. You can boil it as much as you want. It's never going to be elastic. Такой нюанс есть для такой техники. So that's the moment for this technique. А что касается горячей воды, да, вот такой момент расскажу, может, с кем-то поделюсь, и он пригодится, этот момент. Это нагревание бересты, да, допустим. Нам нужно что-нибудь сделать, какое-нибудь изделие сделать. Вот такое, да, тарелочки, вот эти чашечки, тарелочки. So for the technique for heating the bark can be used for things like this little bowl. Здесь уже нужна, здесь нужна береста тоже эластичная, и нужно воспользоваться для того, чтобы загнуть таким образом, либо горячий воздух, либо горячая вода. Но в горячей воде береста ведет себя по-бешеному, она начинает скручиваться. Это не совсем удобно. И я использую горячий воздух. So, for example, for making a bowl like this, you can use hot air, steam or water, or hot water. The thing with hot water is, though, that if you put it in hot water, the bark starts to curl up and it can be kind of a nuisance to work with. So I use steam. И для изготовления такого изделия я использую фен строительный или для волос, для сушки волос. So for this one I use, I guess not steam, but a hair dryer, just hot air. I use a hair dryer or an industrial dryer. There's an industrial dryer. Строительный фен, да. Береста от горячего воздуха становится очень мягкой и податливой. From hot air, the birch bark becomes really soft and malleable. И при этом она всегда сухая. Ну, то есть, если мы будем использовать горячую воду, нужно будет протирать, нужна будет тряпочка. So if you use with water, if you use the water method, you are going to have to use a rag, and you're going to have to dry it. But with an air dryer, you don't need to, and you can just form it and shape it without the mess. У меня есть возможность, Саша, показать, как береста от горячего воздуха. Это буквально 3 минутки. Да, нам, кстати, продлили до 2. А, продлили? Хотите. Да. Если Давай. Вы хотите, Я до 2. Да. So, if I could show you how I bend the birch bark with air, if folks are interested in that. Yes. Сейчас, минуточку, я покажу. I just want to pop in and say that Sasha, if you and Svetlana, if you guys are good to keep going, lots of people have been staying and it's wonderful, but we could also schedule another session. I know it's getting very late where Svetlana is, but if you want to keep going, please do. It's great to see all these different techniques. Свет, у нас до 2, но мы, если вы устаете, мы можем, вы можете показать и закругляться. Ну, как вы? И если хотите, мы можем до 2 тоже. До 2 часов. По-нашему, до 2. Если вы хотите, мы... Еще 20 минут, я поняла, да? Да, если хотите, можно еще 20.
Давайте без проблем. Два часа, пусть будет два. 20 минут. Мы можем еще ответить на вопросы. Да. Нет, я не устала. Спасибо, что беспокоитесь. Мне наоборот интересно. А, здорово. Хорошо. Yeah, so we have 20 more minutes. Okay, just wanted to check in. Yeah. Thank you. Yeah, and Svetlana is, she's not tired. She said she was really having a great time, and we would love to wonderful and answer some more questions. Keep on sending the questions in. Thanks to both of you. Все, я могу показывать, Саша, да? Да. Показывай. Такой момент, температура не должна, строительные фены есть разные, и температура примерно 150-160 градусов нужна для нагрева бересты. Простите, можете повторить? Разная температура? Температура для нагрева должна быть где-нибудь градусов 150-170. Цельсия. Yeah. The temperature for heating up the bark needs to be about 100 or 150 degrees Celsius. So here is the heating process. Береста горячая, и пока она горячая, мы можем загибать любые уголочки. Но вот здесь аккуратненько, вот видите, она треснула, я, значит, еще не очень хорошо нагрела. So when the bark is hot, you can bend it in many different ways, and you can make little corners. If it starts to crack a little bit, that means it's not hot enough, so keep heating it up. Вот теперь она стала гораздо мягче. So now it's a lot softer. Теперь, вот видите, очень хорошо загнулась. Нет трещинок. So it easily bends and there are no cracks. Вот такой лайфхак. So here's your life hack for birch bark. И руки сухие, и береста сухая. Dry hands and dry bark. Ну вот с помощью фена я делаю вот эти изделия. So with a hair, with an air dryer, I make these kinds of projects, like this bowl. Может быть, еще есть вопросы, Саша, есть? Ага. More questions. So let's pick a question. Do you cut your strips one at a time or use a machine? Вы вырезаете ленточки вручную по одной или вы используете какое-то приспособление? Я могу позвать мужа. Нарезка ленточек занимается мой муж. То есть мне очень повезло. Почему? Потому что я уже работаю готовыми ленточками, я не посвящаю нарезке лент много времени. То есть он, мой муж, экономит мое время. То есть я только уже плету. И могу его позвать, он вам расскажет, покажет, какие у него приспособления есть для этого. So, for cutting the strips, the weavers, My husband does cutting of the weavers, in which I'm very lucky. So all I have to do is just weave
And he saves me a lot of time. I can show you how he does it. One moment, we're going to make space to show how the weavers are cut. Чистки, да? Сначала. Это уже чистый листок. Подготовленный. This is a prepared, cleaned piece of bark. Всем еще раз здравствуйте. Hello, everyone. Для нарезки лент мы используем очень простые инструменты, которые продаются в любом строительном магазине, а именно, я поближе покажу, нож с круглым лезвием. Это первый инструмент. So to cut the weavers, we use very simple tools that we can buy at any hardware store. So the first tool is this round knife. Используется для нарезки напольных покрытий. Мы используем для нарезки лент. So this tool is used to cut flooring materials. We use this for cutting of the strips. Также в строительных магазинах продают алюминиевые планки. Попробую показать. Разной ширины. Они идут разной ширины. Мы используем 1.5 сантиметра, 2 сантиметра. Also in hardware store you can find these aluminum strips that come in 2 centimeters, 1 centimeter. So we get those. То есть ширина таких планок бывает до 5 сантиметров. The width can go up to 5 centimeters. Very convenient, useful. Для примера, как уже показала Светлана, мы берем очищенный лист бересты. So we take a clean, cleared piece of bark to start with. Начинаем мы с того, что будем равнять один край. So we start with making the first edge even. Да, то есть для этого мы прикладываем, я буду ее называть линейка, хотя это планка. So we put the, what I will be calling the ruler, although it's just a aluminum strip. We put the ruler down, да, and когда, even it out. То есть когда мы уже все примерили, мы, соответственно, просто отрезаем простыми движениями. То есть неровный край, который был. So now that we measured it all evenly, we cut off the uneven edge of our piece of bark. Затем мы переворачиваем лист бересты. And we turn it around. С этой стороны у нас, соответственно, уже край ровный. So the side has an even edge now. Затем мы прикладываем линейку на всю ширину, на всю ее ширину.
You place our ruler. На всю ширину линейки, да. We place our ruler down to its full width, the full width of the ruler. Mm-hmm. Также, соответственно, все выровняли. Убедились, so even it out. Make sure that it's nice and precise. Убедились, что зафиксировано рукой, я имею в виду. И, соответственно, отрезаем. And then you make sure that you hold it down firmly and you cut it off. Что у нас получилось? У нас получилась в целом готовая ленточка для плетения шириной 2,5 сантиметра. То есть, so как we вот have, это, как we have a weaver that is 2.5 centimeters, just like the width of the ruler. Скажи, как ты это по-быстрому делаешь? То же самое можно сделать и 2 сантиметра и так далее. The same thing we do with a 2-centimeter width or any other width. Также выравниваем. So you even it out the same way. Переворачиваем. Turn it around. Выравниваем. Straighten it out. Прижимаем и отрезаем. Press it down firmly and cut. Теперь у нас получилась ленточка шириной 2 сантиметра. So here we have a strip that is 2 centimeters wide, just like the width of the ruler. Многие, скажем так, мастера используют вот такие ножи для нарезки лент. Канцелярский, ну, это строительный нож, а мы же все-таки используем именно круглое лезвие, то есть это безопасно, более безопасно. A lot of the crafts people use these kinds of knives, the exacto knives for cutting the strips, but we use the round knife because it's a lot safer. Спасибо за внимание. Всего вам доброго. От меня, от Алексея. Thank you very much, and I wish you all well from me, Alexei. Вот, сейчас я вам покажу. Спасибо, Алексей. Спасибо. Все очень понятно и наглядно. И доступно, и наглядно, и самое главное, что доступно. Доступно, да. Да. Спасибо большое. Я сейчас вам покажу, сколько он мне нарезал. Мою how much he has cut me all of this bark. Много-много берестяных ленточек. Он мне режет, а я плету. He cuts for me and I weave them. Саша, вы все еще здесь? Я здесь. У нас да. 5 минут. 5 минут. Будем прощаться? Как вы хотите. Да. Нет, там еще что-то пишут. Вау. Пишут. Еще да. Хотите? Ну, давайте, что там написали, можете перевести. Да. So I'm going to just read some more things that we have commented and a few questions and for Svetlana and we're going to wrap up our class. All right. Пишут. Кому-то очень понравилась ваша брошка из Ага, брошка. Да. Я покажу. Yeah. So, да, это брошка из корня соснова. Peter liked this brooch that Svetlana is wearing from. It's from a pine root. Я учусь и думаю, у меня неплохо получается. I am learning how to do this, and I think
It's not bad. Я сейчас вам покажу мое богатство. I'll show you more of what I made. Это тонкий-тонкий корень сосновый. This is all very thin pine root that I harvest. Да, я специально собираю их для этих брошек. I especially harvest these pine roots for making these brooches. Вот. Если интересно, допустим, да, сейчас быстренько расскажу, что для такой брошки нужно специальное шило костяное. Если кто-то интересуется, что ни в коем случае нельзя пользоваться металлическим шилом. To make these kinds of brooches from the pine root, you need an bone awl. You cannot use a metal awl. С помощью такого шила. So here's the bone awl. Mm-hmm. And I use it to weave these brooches from the pine root. Mm-hmm. Удивляются и говорят, как здорово, что вам помогает Алексей резать. Да, да. Перестул. Он мой главный помощник. So, yeah, Светлана says that Alexei is her main, most important helper. Mm-hmm. Uh-huh. Ну вот. Давайте уже... Минутка. Да. Yeah, so yeah, we're wrapping up now. Если вы хотите чего-то сказать для конца класса. Давайте, скажи, да. So Светлана is just going to say her last words and we're gonna finish up. Мне было приятно провести время с вами. Потому что для меня это новый опыт. Жаль, что я вас не вижу всех. Была бы рада с каждым с вами встретиться, поработать. Может быть, в будущем удастся. И я очень рада делиться своими знаниями и думаю, что мои знания пригодятся вам, в вашей работе. А если вы хотите с нами пообщаться, то Джесса знает, где меня найти. И, возможно, она сведет вас со мной. И я готова и далее рассказывать вам лично уже, или как получится, о моем ремесле берестяном. I'm really glad to have passed the time with you. It's really wonderful to share in this way. It's a new, it's a new kind of a thing for me to share online. It would have been really great to see all of your faces, but this is also wonderful. And hopefully in the future, I will be able to see or share with some of you again. And I hope that my sharing and my methods have enriched something for you and your practice. If you would like to get in touch with me,